Ну, сейчас я не знаю, как они почивают тебя. Я созванивался с ребятами, сегодня был утром штурм в 4 утра. И часть людей, которая находилась на дежурстве боевом, они захвачены и все отвезены на грузовых автомобилях в порт Феодосийский или в комендатуру, или еще куда. Но они, в общем, закрыты, им дали время, по последним данным, допустим, там 15 часов, чтобы не покинули Украину. Не Україну, а, а вони... Крим, я думаю. Ну, Крим, виїхали, да. Це виходить, виїхали на континентальну частину. Фактично, вони, вони при цьому ніяк їм не допомагає російська сторона і не каже, як їм це зробити. Так, ну це не перевірені дані, що їм дали 15 часов, щоб покинути Крим і уїхали на материк. Не перевірені дані. Сейчас часть морпігов, які вдома ночували, угу. Ну, что такое морпехи современные наши, феодосийские? Это контрактники, которые дома ночуют, утром идут на работу на 8 утра, угу. и в 5 вечера идут опять домой и живут своими семьями. Это не как раньше, с утра до вечера в казарме два года. Угу. Поэтому те, кто ночевал дома, они сейчас освобождают, едут освобождать этих ребят, договариваться, переговоры ведут, чтобы вытянуть их из плена. Константина, я трошки трошки выправить вас. Мы имеем 100% майже информацию. по телефону связывались также угу. с базой Феодосии, и Вони нам стверджують, що до 15-ї години вони мають 100% покинути покинути вже території до третій да, години. Mm -hmm. Ну от така інформація. Значить. А, продовж цих двох тижнів як вони фактично жили і наскільки великим був тиск з російської сторони? Спочатку було велике, ну, велике напряження, тому що підключались казаки, підключалось місцеве населення і не... не военные штурмовали часть, а гражданские штурмовали часть, поэтому не могли. Фактически, миссеви, которые там же и жили. И миссеви, но в основном это были завезенные казаки или кубанские, я не знаю, кто эти, кто эти люди, но ну, наемники, скорее всего. Вот они провоцировали, они пытались там угрожать, и было очень сложно взаимодействовать солдатам с мирными людьми, поэтому и пошел приказ не провоцировать, не стрелять с, с материка, ну видимо от угу. Министерства военного. А какие ваши переживания в эти две недели были? Мне кажется, что это тоже очень важно узнать от вас, как с первых рук.